Бисмилляхи рахмани рахим. Все мы чихаем и зеваем. На этот счет есть несколько достоверных хадисов от пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям. В данном случае я взял подборку хадисов, которую произвел известный ученый еще 700 лет назад. Да, это Ибн Кайим аль-Джаузия в своей книге «Задуль Ма'ад», это многотомник. Кстати, Ибн Кайим аль-Джаузия, порой салафиты так, якобы он такой салафитский ученый, там, свой. Да, наверное, для большинства из вас это не интересно, но все же в 90-х была такая мода, что, все обычно, когда совершают молитву, они идут в поясной поклон, потом, когда в земной поклон, ноги, руки, лицо поднимают, подняли голову, подняли руки, подняли колени. Вот. А потом появилась мода в 90-х, это прямо вот жестко против этого, что нужно сначала руки. И прямо падали на руки, потом опускали колени. Поднимались с рук, потом уже колени. Интересно, это такое, одним из элементов такого салафитского молодежного проявления было в 90-х. И поэтому я в свое время написал в книге «Как увидеть рай», этот материал есть, что опускать прежде, руки или колени. Это в намазе. И вот у Ибн Кайим аль-Джавзия есть очень хороший на этот счет материал, по-моему, страниц 15, именно вот в «Задуль Ма'ад». Если что, кто владеет арабским, можете посмотреть. Интересно. И он говорит, что сначала... То есть и то, и другое есть в сунне, да, но все-таки более верным является сначала, вот как обычно все и делали. Опускаемся на земной поклон, колени, руки, голова. Поднимаемся, голова, руки, колени. Так возвращаемся к чиханиям и зевоте. Заключительное Божье послание пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, сказал: «Инна Аллаха юхиббу аль-утас ва якраху ат-татауб». Поистине Аллах, Бог Господь, любит чихание, когда человек чихает. Но при этом Всевышний порицает зевоту. فإذا عطس أحدكم وحمد الله كان حقا على كل مسلم سمعه أن يقول له يرحمك الله. Если один из вас чихнул, при этом сказал «Альхамдулилля», поблагодарил Бога. То есть не ругался, ничего, наоборот, поблагодарил Бога. «Кана хаккан аля кулли муслим», то обязанностью любого мусульманина, который окажется самиаху, который это услышал, будет пожелать этому человеку ярхамук Аллах, здравия. Как обычно в русском языке говорят, будь здоров. Да, ярхамук Аллах переводится как да помилует тебя Аллах, да смилостивится над тобой Господь. Уамат татауб продолжается в хадисе. Что же касается зевоты, да. Файнама хуа мина шайтан. А вот это уже, мы сказали, что оно порицаемо. Да. Это часть нашей природы, да, безусловно, там будет свой нюанс. Но относится к порицаемому. Почему? Файнама хуа мина шайтан. Это от дьявола. То есть здесь не без его присутствия. فإذا تثأب أحدكم فليرده ما استطاع. Если человек зевает, то пусть постарается как-то, насколько может, противодействовать этому. فإن أحدكم إذا تثأب ضحك منه الشيطان. Если один из вас зевает, то дьявол над ним смеется. Этот хадис приведен в своде хадис имама аль-Бухари и других. Здесь относительно чихания, вы знаете, то есть определенно идет раздражение слизистой и такой выброс. Мы чихаем, идет такой выброс, то есть в итоге организм и легкие прочищаются, и все дыхательные пути, и идет выброс того или иного, пыли, того, что нас раздражает, либо каких-то микробов. Поэтому и говорят, что прикрывать. Дальше это будет. Что касается зевоты, то
она есть, да, но когда человек ведет именно такой дьявольский, малоподвижный образ жизни, много спать, много есть, лениться, тут не хочу, там не могу. Да, поэтому, когда человек, часто люди говорят, вот, на утренний намаз мне хочется сделать. Не вопрос. Ты можешь сделать пробежку до утреннего намаза. Хорошо, не успеешь. Холодный душ. Ладно, холодно. Ну тогда поприседай, поотжимайся хотя бы 4 минуты перед утренним намазом. То есть активизируй кровоток в своем организме. Открой окно, а пусть организм подышит, кровь запустится, сердцу станет легче, потому что мышцы возьмут на себя нагрузку. Это уже к медикам известная вещь. Вы проснетесь, пробудитесь, включитесь вот именно такую активность, и зевать уже не будете. Так что не нужно весь такой вялый, толстый, сытый, сонный, намаз читающий, зевающий, ой, там чего-то, чего-то. Да нет. Ты просто, определенный такой мешок своеобразный, хабиби. Спал всю ночь. Теперь встал утром ранним. Весь такой сонный, еще дальше спать собираешься. Так что, конечно же, здесь больше дьявольское рядом с тобой, нежели ангельское. Ангельское, оно всегда очень легкое, возвышенное, активное. Да, дюхт, усердное. В другом хадисе, тоже достоверном, тоже у имама Аль-Бухари есть и у других. Пророк, алейхиссалату вассалям, сказал: «Ида атаса ахадукум фалякуль альхамдулилля». Если кто-то из вас чихнул, пусть скажет, пусть поблагодарит Бога, скажет альхамдулилля. «Валякуль лаху ахуху ау сахибуху ярхамукаллах». А пусть его друг, товарищ, скажет ему: «Ярхамукаллах», пусть Господь тебя помилует. То есть, будь здоров, обычно, в русском языке говорят. «Файда каль лаху ярхамукаллах», если скажет так, ярхамукаллах, то тот самый, который чихнул, и сказал альхамдулилля, тот ему сказал ярхамукаллах, пожелал здравия, а он ему обратно возвращает также молитвенную формулу «Яхдикумуллаху ва юслих балякум». Пусть Аллах, Бог Господь, наставит вас на верный путь и направит, то есть исправит, сделает более лучшей, балякум, вашу мысль, ваша, в том числе переводится бали как душа. И в заключение на этот счет также достоверный хадис, сегодня хадис имама Муслима, он идет там под номером 2992. «Ида атаса ахадукум фахамидаллах фашаммитух, фаиллям яхмадилля фаля тушаммитух». Вот такой маленький нюанс относительно того, что четко ясно в хадисе сказано: если кто-то из вас чихнул и при этом сказал альхамдулилля, поблагодарил Бога, тогда фашаммиту, скажите ему ярхамукаллах. А если он не поблагодарил Бога, не сказал альхамдулилля, фаля тушаммиту, тогда нет необходимости говорить ярхамукаллах. Безусловно, конечно, вы можете сказать ему, то есть вам не запрещено, то, что будь здоров. Но все же с точки зрения вот этих вот моментов такой взаимной мольбы, дуа друг за друга, то вот такая есть последовательность в сунне. Человек, чихнувший, сказал альхамдулилля, услышавший, пожелал ему ярхамукаллах. И если же он не сказал альхамдулилля, тогда нет необходимости говорить ярхамукаллах. Хотя, конечно же, скажете будь здоров, ничего плохого в этом нет. Под видео вы найдете переход на материал о чихании и зевоте, где все подробно, более подробно изложено по этой теме, приведены все хадисы, которые есть в разных сводах хадисов, и соответствующие ссылки, сноски на своды хадисов
с их номерами, то есть с номерами хадисов. Вальхамдулиллахи раббил аламин.